эти фары. Вот это два разъема на фары вставлялись вот в эту вот. Вот сюда вот и фары. Вот сюда вот они заходили, да? Вот Да, сюда вот. да. Проходили. И фары пошли. Все, вот это остались провода с динамикой. С динамикой. Ага. Как он называется? Я не знаю. А вот эти провода, с этого они тоже не снимаются на штыках. Кто? Эти провода нигде не отстегиваются. Которые на этот идут-то? Ну, это вот На парктроник-то? Да нет, он там на скрутке, скорее всего, все делал. Причем мы его как бы он берем. А сейчас ты никак ее все равно, Димка, не снимешь, пока руль не сдернем.